что ты почему горизонтально снимаешь? А не вертикально? Они же длинные. Ну почему горизонтально? Вот горизонтально для ютуба, а зачем вертикально? А для инстаграма? Я не инстаграм. Нет. Нет, У меня ютуб. Мне ютуб. А там оттуда можно будет вырезать свой кадр, либо нет? По-моему, да. Там есть создать видео, всякие вот эти приколюхи, там можно сохранять видео Из с своего я ютуба. могу, допустим, какую-то частичку обрезать, да, Да. получается? Там, во всяком случае, можно через запись экрана это сделать. Короче, есть костыли, А, которыми это через можно запись. сделать. А, хрень Конечно. какая, ну понятно. Есть костыли в любом случае. А? Они не размятые! Вася, Саша. Молодец, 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 хорошо. Марин, мы через игру. Подмигнула. У меня другая группа, у меня... Марин, подожди, ментами ну, конечно, у меня мат сразу. Мне даже нравится вид вот этот с утра. Лечили все, отдыхают. Олеся. Давай, иди в один штуку, давай. Я просто, типа, там... Опа! Пляжные подачи! Ау! Девочки! Подожди, не снимай, давай заново, пожалуйста. Пожалуйста. Волейбол — это охуенно! Подготовилась. Как из этого сестрёного теперь это звучало. Это я набегался. Подаю! Не знаю.
Давай, давай. Оп. Алина, умница. Оп. Оп. Красава. Обратно. Максим, Алена, заставь. Ой, как плохо дал. Внимание. Почти нет. Забыли. Туда. Давай. Наша нужна серия, подай. Давай, давай. Спор прямо. Мы тоже пара. Вы куда, мам? Алло, все. Все. Начали тут, налетели, блядь. Так бы сейчас бы это и прошли. Следующие, ребята. Мы следующие. Да. А давайте. Как скажешь. 1-0. Воу. Побеждаем. А что это? Это вам на следующую партию. Кто свистит? Давайте, Богдан и девушка напомните. Ирина. Сейчас не выиграем. Марина, платить вовремя буду, если выиграешь. Да, конечно, главное не забыть. Даже и выбрались от соперников. Ничего страшного.
Кажется, судья устал. Какая следующая команда заходит? Кристина. Да, с нами. А ты все-таки решил список вести? Вы против кого играете? Макс с Аленой. Пугаешь его! Ты кричи, я тебя держать буду! Это зрительный контакт прекрасен. Да, будет безумие. О, хорош! Я говорю, 13, по-моему, на счет 8 Да, иди давай, Паша. Потом расскажешь. Это партия последняя. Это партия последняя. А потом в обычный волейбол. Все хотят. Давай, свистите, пожалуйста. Да, нормально все. Давай, дальше управляй, давай. Давай, давай, ты ко мне, давай,
Наебались. Давай. Нормально. Я так и знала, что он так и сделает. Как мы им проиграли вот этим вот? Я сломал. Да, я понял, почему вы. Молодец. Мне нравится общение. Хорош, хорош. Чуть-чуть. Они считают. Вот, а ты свой ребенок. Так, Саша, расскажи свою историю. Где ты вообще училась? Идиот. О, это мощно. Было охуительно. Спасибо. Ты тоже. Я такое ощущение, видишь, что просто как будто я разлипалилась. Теперь я знаю, что вы так чувствуете. Дай снимок. Потому что меня там Паша, вот, сегодня было там. Нет, вообще такая кривая. Давай, давай, давай! Она просто думала, что ты добежишь. Из того, что было. Это будет типа в большом виде. Вау, беги ты, чё, нормальный пас! А можно мяч, пожалуйста? У нас парень пошел! Все. Спасибо большое. Кстати, после этого чайки. Вот твоя очередь. Наш. Это падает. О, нет, чуть больно. Я же контролирую. Харди, извините. У меня все сжалось в этот момент. А я же должен телефон, и тут оставить купаться. Кто хочет купаться? Блин, там такой заход, может, там зайдем. Тут хороший. Есть смысл. Мы не выиграем. Смысл есть. Вперед играть, это вообще какой-то экстрим. Маша. Паша, дай У вас еще есть шанс. думаешь? Мы должны Два раза подряд. У нас недавно контрольный был. А мне напрячь, да? Давай, давай. Двигайся! Что за? Прикольно? Удар. Мы смотрели, что это нормально. Давай. И запачкал. Привет, Настя.
Покажи мне тоже божественно. Давай, говорит, ты Покажи хочешь? мне так. Говорит, будешь позировать. А вы как? Паша? Нет, давай. Смотри, что? Просто идеально. Да, мы так не будем, конечно, но просто типа сигнасик, типа мы серьезно. Попала! Все, делимся на команды. Построились! Давай последнюю сыграй. Нет, мы делимся. Дайте последнюю сыграем. У нас очередь, дай последнюю сыграть. Ждем. Последнюю. После общей сыграйте. Сейчас быстренько сыграем и Я уже видишь, ну посмотри. А первый когда мы горизонт. Вот Даша, посмотри. Видишь, что все завалилось. Это не так. Да, вот так вот. Ну ты же это можешь не делать. Конечно, обниматься, ну просто. Иди сюда, смотришь, да? Что так, знаешь, что? Реально. Вот так вот заволся об колено. Да нормально! Утверждение, а не вопрос. Ой! 2-2. Попробуй победи, да, когда на счете все свои. Прочитала, молодец. Ну, ты сказала, ты хоть в площадку зашел, что ли? Блок! Блин, я думал, он будет пасовать. Я думала, он бьет постоянно в этот угол. Я на передней думал. Это я должна на него как-то прыгать, что ли? Я выйду. В этот раз я даже не задел мяч. Ведь ничего, играем, я как раз бегаю. Я иду между номеров 4. Ой. Я могу всегда на блок выходить. 5-3. Нет, там было поле. У меня еще касание сетки было. А так можно было? А вас двое, что ли? Ты живая хоть там? Это было феерично. Это поле! Руслан стало лень бежать и все. Обоим стало лень бежать в это ежесекундно. Кто подает? Ты? Как это я-то? А, ну давай я.
Хорош. Интеллект. Я принял второго. Первый. Из-за этого все пошло. Я. А можно уже не это, ничего не делать. Если мы в 3 играем, я в 3 пойду. Если мы играем между номеров 2, то я в 2 пойду. Скажи, что играем. Хорошо, хорошо. Давай вот так вот. Я не играю, я не умею. Свистка была подача. Дружище, дай, пожалуйста, цветок. Нет, не ему. Вот девушка. Мне кажется, предыдущая подача примерно такая же. Подожди, это каучу. А, мне кажется, он не успеет. 9. 10. Все нормально? Блин, я что-то перепутал. Я забыл, что я на блок выхожу. О, ну это легкотня была, конечно. Полнейшая. Я снизу сбрасываю, ты у меня на блоке. Зачем? Чтобы что? Ну, ты меня поэтому не убил. Ты меня А тебя не было на той тренировке, когда я кричал? Снизу, блядь, сбрасываю. Какой нахер блок? Браво! Там список команд. На сетке. Тебя на видео? Ну, красава, конечно. Это круто было. Хочу посмотреть, как это все. Я выйду. Да! Я подам. Это выше как-то, я все пытаюсь, но не летит выше. Спасибо, ребята. Дали нам надежду. О, все выпадает. А, Не,
Я подам. Только не вау. Хорош! Сенсей. Эту победу я посвящаю Паше. Хорош, хорош, Витя, хорош. Машина.